пряничная балова на галя для настоящих ценителей украинской кухни. Только задумайтесь, 11 видов вареников и 3 вида пельменей. галю, дай воды напиться, хорошая, Самые теплые воспоминания про домашние блюда спрятались Варенишная балвана Галя. Попробуйте домашние вареники, голубцы, блины, котлеты и другие украинские вкусняшки, без которых невозможно представить свое детство. Такой вкус из детства, я думаю, те, у кого есть бабушки, дедушки, где-то в селах, в деревнях, они наверняка вот этот запах, вот этот вкус пирожков, мяса, рыба, приготовленная именно на дровах, это, конечно, незабываемо вкусно. Нужно отметить, что в меню балованной Гали вареники и пельмени собственного производства. Любимые каждый из вас может взять с собой и сварить дома, семье или друзьям. шпинатные вареники с курицей и сыром сулугуни, которые подаются в сливочном соусе. Также в соусе у нас подаются вареники с картошкой и луком, тут уже сырный соус. Вареники с мясом, вареники с картошкой и грибами и шкварками, вареники с картофелем и копченой курицей, вареники очень ароматные с сыром сулугуни, помидором и зеленью и вареники с потрохами, печенью шкварками. Также у нас есть пельмени с курицей и сыром, пельмени со свининой и пельмени с телятиной. С утра здесь подают незабываемые завтраки. В обед угощают борщом и окрошкой. А вечером предлагают блюда с печи. Мы готовим потальни, сковородки с мясом. Мы готовим котлеты, свиные, куриные, щучьи котлеты. Очень старинный рецепт, между прочим. Борочь и банош. Кстати, за банош у нас больше всего отзывов корни уходят именно в историю украинской кухни. И все, что делают в балованной гале, делают по рецептуре еще того времени, да, вот та и украинская кухня. Рецептура немножко доработана, учитывая, скажем так, безопасную обработку продукта чтобы это было исключительно натурально, никаких полуфабрикатов или консервантов. Наш, можно сказать, гениальный шеф-повар соблюдает эти правила, следит за этими правилами. Мы заказываем самые свежие продукты. Поэтому готовим натурально, как кушали наши предки, даже немножко лучше. Медовуха, хреновуха, дычка на журавлине. И все это делают любимые бармены балованной Гали. Рецептура – это секрет. Скажу одно, что все это натуральное, действительно, настоящее, очень вкусное делают ребята, наши бармены, все согласно технологии утвержденной. И хочу для любителей таких напитков сказать, что сейчас у нас проходит акция, мы ее называем «Один плюс один». Вы можете приходить к нам в Вареничную, заказать дегустационный сет и второй получить отбалованной Гали в подарок. готовят блюда по старинным украинским рецептам с дымком. Еще одна особенность заведения – настоящая деревянная печь, в которой готовят пикантные мясные и родные блюда из специального меню. Они подойдут для праздничных застолей, которые можно планировать на большое количество гостей. Вареничная дружно принимает большие компании и привносит домашнее тепло в любой праздник печи у нас готовятся очень вкусные блюда, различные и мясные. Это колбасы, кровянка, домашняя колбаса, очень вкусные ребра с соусом подаются, несколько видов лавашей, ну и, конечно же, сладкие пирожки, которыми мы угощаем наших дорогих гостей каждую пятницу. Интерьер в этническом стиле – это классическое представление про дом и уют. Загляните в валовану Галю за своими вкусными воспоминаниями.